Да, рождаем в муках. Сорняк произрастает без усилия. Живем в раю, скулим порой от скуки. Не терпим над собой судьбы, насилия, таков закон. Мы радости не знаем, не видим то, что есть, и то, что будет. Умишкам хилым вразуметь не в силах, какой Господь подарок сделал людям. Коротко. Если друг умом не понял, свое сердце позови. Разве есть места в вагоне, чтоб уехать от любви? Это были. Лет 6 мне было. Мне мать всем сердцем завещала. Будь независимым, сыночек. Полвека не ценил начало. И лишь сейчас я точно понял, свобода в мире ценна очень. Свобода от непонимания, от бед, от пьянки, душ разврата, там президента, портократа, но от лихих своих желаний. Весь мир воюет за свободу, чтоб не делиться тем, что выкрал, и пряча темные делишки, крыть добротой бумаг закрытых и от жены, и от соседа, что не отдал долгов двадцатку, и от жары, да непогоды, но обещаний очень сладких, самодостаточное диво. Бегу, стремлюсь, я верю в чудо. Я сделал бы, что мать просила, даже опять все позабуду.